Колобок, колобок у нас, кстати, пошел. Вроде тема такая избитая. Очень интересно пошел. Колобок, ведь он всегда песни пел, его заставляла. И лиса, и волк, и все заставляли. И вот у меня получилось. Это песня? Ну, да. Как песня. Нет, это пока стих... нет стихотворение. Это у меня колобковая история. Жили-были бабка с дедом, нет детей, тоска кругом. Вот сыночек бы наследник, оживил бы он наш дом. Бабка, слушай, по сосеку поскреби да помети, колобок испечь попробуй, и чайку мне вскипяти. Где же я возьму пшенички, нет ни капельки муки, а пожалует с картошки, это дело мне с руки. Испекла бабуля деду, вышел пышный колобок, на окошко положила, глядь, а нет его, утек. И с окошка по дорожке выбор встал, куда идти. Голос был задорный, звонкий, видно, с ним не по пути. Был характер очень стойкий, напевал он песню ту, как ушел от бабки с дедом, слышно было за версту. Разбудил лисицу, волка, да и зайца повстречал. Тут и Мишка возмутился, кто мне в ухо прокричал? А лисица прослезилась, сядь ко мне ты на носок, что-то я глухая стала, да пропой еще разок. Некогда мне спорить с вами, спешу в консерваторию, выучусь, солистом стану, и тогда я всем спою. Покатил колобок дальше, вот и цель уже видна, мне во что бы то ни стало, чашу всю испить сполна. И учился, и работал, и ночей не досыпал, и хоть капельку, но деду с бабкой тоже помогал. Колобок всего добился, знаменитым стал певцом, колобковым колобищем, вышел станом и лицом. Тосковал по бабке с дедом, как же там они живут, ведь из крох меня слепили, поскребли и там, и тут. Лихолетия пережили, война, стройка, взгляд эпох, все прошли и одолели, дед герой, наверное, плох. Это чудо, что вернулся, хоть и ранен, но живой, и теперь он всем расскажет, как он вынес смертный бой. Бабка тоже вся в заботах, рыть окопы, ждать бойца, треугольнички писала и дождалась молодца. А в Берлине на Рейхстаге стяг победы воссиял, время шло, летели годы, колобочков Бог послал. Возвратился к бабке с дедом Колобков, да не один. Раскрасавица невестка, из себя вся он блондин. И внучата, правнучата, песни, пляски, смех кругом. Бабка с дедом нарядились, стал счастливым отчий дом. Колобочки, колобочки, наши дочки и сыночки, много нужно в вас вложить, чтоб могли счастливо жить. Это трудная работа человека воспитать, чтоб войну вы не познали, чтоб мчтили, чтоб Россию мать. Колобков стал очень знатным, за границей он бывал, родину и бабку с дедом никогда не забывал. Спасибо.